як вас родина привітала, скажіть, будь ласка, привітала, зателефонував е, мій супруг Віктор Федорович і сказав, ну як ти? Кажу, нічого, ну давай. Каже, працюй, а я на Турцію. Как это, а дітця говорить, лі лі курсом на Турцію. А ты, говорит, працюй. Хорошо працюешь? Говорю, батя, я стараюсь. Вот, вот, вот такой у нас разговор. Вдох, где? Да. Сыновья себе помогают, невестки, себе, вся семья. Ну, как можно? Не выдавайте тайные. Он подарил огромную корзину, это передали огромную корзину. Да. Я, конечно, вот ее говорит. в кафедральный собор, вот где у нас на там самый главный наш собор большой. Я, конечно же, туда ее отправила. <прощает> Мисс Краса Безобежи 2013 награждается Алена Анищук!